как думают великие люди. Как думают успешные люди. Они все имеют один образ мышления и мысли. Великие люди, успешные люди, они мыслят по одним тем же самым критериям. Это система. Если вы попали в эту систему, все. Никто вас не отберет. Вы станете успешным. Если вам удастся попасть в точку и начинать мыслить и думать, как великие люди думают, как успешные люди думают, вы только попали в тему, чтобы мыслить, как они мыслят. Все, у вас получится все в жизни. Вы становитесь успешными. Почему они стали успешными? Потому что они начали отсюда. Все, что мы имеем с вами сегодня в жизни, начинается отсюда. Вот. Если мы начнем думать правильно, если мы поймем систему мышления, и мы поймем, разберемся в себе и поставим свою жизнь по мышлению правильному, системному мышлению, все, у нас все схвачено, можно сказать, в жизни будет. Итак, стратегическое мышление присутствует почти у всех успешных людей. Стратегическое мышление присутствует почти у всех успешных людей, по-настоящему успешных людей. Как же они думают? Почему это важно? Что если вы поймете это, и если вы поставьте, поработаете над собой, и поставьте себя под систему правильного мышления, вы состоитесь в жизни. Почему так? Потому что все основано на законах. Все основано на законах в этой жизни. Как только закон выявили, что все работает по закону, что если мы выведем формулу, рассказать по этапности, по какой системе он научился, и вывести это, сделать его систему и научить другому, что любой сможет научиться. Все в этом мире Бог так его задумал. Все построено на системе. На системе. Если вы найдете законы, по которым это дело работает, так все будет работать. Если выявишь, если ты найдешь закон, по которому этот человек мог лечить, другие, любой человек мог стать врачом таким же образом. Также музыканты, также. Почему? Закон. Бог все задумал. Все построено на системе, на законах, на правила определенные. Это тоже закон. Что если ты научишься думать правильно, никто тебя не остановит, чтобы быть успешным в этой жизни. Чтобы мы с вами попали в струю и научились наконец-то думать головой. Не просто как-нибудь думать хаотично, ситуативно, а стравковое мышление. И столпы мира сего, который только наступал на одно грабле, на второе грабле. Хочу вас поставить на систему обучения думать правильно. Если вы это поймете, ваша жизнь станет конструктивной, стройная, порядочной. Жизнь 70 лет, которая вам дано или отделено от Господа, она не будет половиной из него, не будет растрачена на то, чтобы только понять вообще, чего я здесь, вообще, что я тут делаю. Чтобы потом суд не получить. Ладно, когда это половина жизни, человек растрачивает на поиск. А когда это все? Потому что каша в голове, получается каша жизни. Хаотичные мысли. Никто ему вообще не думал, что оказывается думать, то надо уметь. Никто ему не сказал. И жизнь вот так, получается, вот мясорубку какая-то. Одни шишки. Уже набиты шишки, уже некуда его эту шишку сунуть там во лбу. Конструктивное мышление. Вы стали человеком. И это все элементарно. Если кто-то смог что-то достичь в этой жизни, каждый сможет, если научится те правила и законы, которые тот знает. И если будет себя подчинять, дисциплинировать, чтобы научиться этому делу. Поэтому две вещи только важны в жизни. Две вещи. Первая вещь – это законы, по которым что-то работает. Второй – дисциплина. Поставить себе в дисциплину. Это сделать. Все. Две вещи. Если вы хотите знать все, два закона, по которым тело, человек может функционировать на этой земле, которые нужны. Но самые важные вещи, которые нужно знать. Вообще из всех законов, из всего, что существует на земле. Если нужно только две вещи запомнить и понять, чтобы эффективно жить на земле, две вещи. Что все работает по определенным законам.
по определенным законам, формула, системе. И второе, что нужна дисциплина, чтобы выучить этот закон, применять этот закон. Все. Если вы эти две вещи уловите в жизни, уже вам ничего больше не надо. Как же думают великие люди? Притчи 23:7. Какие мысли у него, таков и он. Ты становишься такой, как ты думаешь. Мысли материальные. Как ты думаешь, так твоя жизнь становится. О чем же думают великие люди, успешные люди? В то время, когда мы думаем обо всем, что не надо, успешные люди думают первое. Только о своих целях. Они ставят себе цель на день, ставят себе цель на неделю, ставят себе цель на месяц, ставят себе цель на год, ставят себе цель на жизнь, ставят себе цель на десятилетие. И они отказываются думать вне своей цели. За рамки не хотят думать. Они идут к своей цели и все. И все, кто знает успешных людей, вы видите, они как одержимые. Они их несут просто. Несет их просто. Что-то просто их несет. Несет его. Он просто одержим этой целью. Потому что он действительно одержим целью. Вы знаете, как я в шоке, братья и сестры. Когда я прихожу на служение, и после служения шум начинает подниматься. Я в шоке. Служение закончилось сразу. Шум, базар. Особенно люди вышли на улице. Все, привет. А я не могу. Если я приходил на любой проповедь, не я проповедник, просто сидел. После этой проповеди 3 часа я не могу ни о чем больше думать или говорить. Даже если я говорю, вынуждены. Пропустите дорогу, открывайте или по телефону. Но я постоянно сзади, под сознанием держу тему этой проповеди. Держу это 3 часа в себе, чтобы она оселилась. А потом, чтобы она стала счастливой. Если я говорю с кем-то, только об этом хочу говорить. Но если мы такие поверхностные, что уже встал, уже все, пожалуйста. Наша жизнь не будет меняться. Мы не целенаправлены, мы не фокусированы. Мы не ставим цели, мы не ставим задачи. А что значит эти люди цели? Это значит, я слышу проповеди. И прямо пока я слышу эту проповедь, я тут же подутоживаю и пишу цель мою, которую я ставлю себе после этой проповеди. Эта проповедь меня ведет к этой задаче. Допустим, я сейчас говорю о мысли. Я ставлю себе цель, я пишу свои выводы. Моя цель, все. Не думать больше о таких вещах. И когда я выхожу отсюда, я держу это в голове. Что как же мне не думать так, как же мне не думать так. Господь помоги мне, Господь помоги мне. Потому что они постоянно ставят цели. Не только цели на жизнь, не только цели на месяц, или на неделю, или на день. Но каждой ситуации они позволяют себе, толкают себе ставить цели. Каждая проповедь толкает и ставит их на другие цели. Они ставят себе другие цели через проповедь, через разговоры, через книги, которые они читают. Они ставят себе новые цели. Они люди цели и думают постоянно о целях. Какие новые цели мне придумывать? Какие новые цели мне себе поставить? Какие новые задачи мне себе поставить? Следующее, о чем думают? Как думают великие люди? В то время, когда обыкновенные люди думают о проблемах, великие люди, успешные люди думают о задачах. Не о проблемах, но о задачах. Следующий вопрос. Почему неудачники думают о проблемах, а успешные люди отказывают думать о проблемах, а думают о задачах? Потому что успешные люди есть цель. Они думают о целях и о задачах. Какая тогда разница между целями и задачами? Допустим, у тебя цель на день. Но сейчас ты проснулся, ты должен ставить задачи 1, 2, 3, 4, которые ведут тебя к цели общей, которой ты достигаешь. В конце жизни стать который таким-то. Но каждый день ты решаешь какие-то задачи, которые тебе позволяют стать кем ты тебя наметит, стать цели. Цель это конечная, а задачи это шаги конкретные, которые надо предпринимать сейчас. Допустим, кто-то говорит, я тоже думаю о цели. Бог мне сказал, я буду евангелистом. И постоянно об этом думаю. Думаю о целях, а потом я сказал, думаю о задачах. Потому что разница есть. Если ты только будешь сидеть думать только о целях твоих. И многие у нас есть такие в церкви. Они только о целях своих думают. Но они не вырабатывают задачи, какие им нужны,
Richard, щоб дойти до цели. Без задачи цели это люди. Следующее, о чем думают успешные люди? Как они думают? Очень важно, чтобы вы поняли следующий пункт. Успешные люди не ходят пустыми головами. Очень важно, чтобы вы поняли. Успешные люди никогда не ходят пустыми головами. Я отдыхаю, расслабляюсь, отхожу. Как у нас получается? Понедельника работаем до пятницы, только в пятницу отдохну. Только думая об отдыхе. Что-то маленькое, что-то сделали, надо расслабиться. Еще не успели ничего сделать. Передышку или перед проблема. А успешные люди так не думают. Успешные люди думают постоянно о решениях. Как найти решение. Какое решение принести в такой данной или иной ситуации. Какое решение можно туда приложить? Какое решение сюда пойдет? Какое решение? О решениях постоянно. Он не отдыхает умом. Он не расслабляется головой. Он не думает, что я уже что-то сделал. Проветривает голову. Он не проветривает голову. В это время думает головой. Потому что если мы проветриваем только голову, ты можешь надышаться таким ветром, что у тебя пустота там останется. Проветриваться до такой степени, что у тебя уже там ни мозгов не осталось, ничего. Дырка, сквозняк. Поэтому, друзья, успешные люди постоянно думают. И они постоянно думают о решениях, путях решения, о методах решения. Какое решение тут годится. Что там делать. Поэтому они постоянно ищут, что считать, кого слушать, где что-то найти. Постоянно в поисках. Это вещь от отдыха. Ты ничего еще не сделал, отдыхать. От чего? Отдыхать нужно физически, но не умом. Даже во время отдыха надо все равно работать. Надо все равно думать. Человек отключается, когда отдыхает. А у меня такого нет. Отдыхать не значит отключаться. Вот почему у нас появляются и случайные связи, и дурные мысли в голову, потому что ты не в контроле. Таблетки дали, усыпили тебя. Не спал же сутками. Это же отдых. Ну что же отдых? А оказывается, у них в голове отдых. Это значит отключиться просто все. Если ты будешь вот так отключаться, ты не успеешь ничего вообще достичь в жизни. Когда ты тогда включишься, но приеду после отпуска, тогда голова начнет работать. Ну представляете, я вообще не слышал. Если для меня отдых, я еду куда-то в отдых, отпуск, беру с собой все мои книги, тетради, делаю конспект. Для меня отпуск – это возможность трудиться, работать над собой, работать умственно, читать новые книги, сделать такой объем, который я не успел делать в городе. Вот как думают успешные люди. Они праздно не живут, они праздно не думают, они постоянно думают о чем-то. Это либо о целях, либо о задачах, либо о решениях, ответах. Они думают о решении или об ответах. Да, это хорошо, но зачем мне отключить свой мозг? Я же тоже уезжаю, отключаю телефон или что, или в другую сторону, но я же занимаюсь, говорю. Работаю, книги читаю. Получается, что люди из-за того, что люди занимались социалистическим трудом, это не связано с их призванием, с их жизнью. Потому что я себе не представляю отключаться. Это не моя жизнь. Это значит, я отключаю мою жизнь. Это моя идентификация, это моя идентичность, мое призвание. То, чем я занимаюсь, это моя жизнь. Представьте себе, что я отключусь. Моя жизнь все об этом. Только об этом я думаю, только об этом я мечтаю, только об этом я планирую на завтра, чтобы это прийти. Это моя вся суть жизнь. Для меня отключиться на один день, значит отключить полностью мою жизнь вообще. Он хочет уехать в отпуск и куда-то отключиться, да? Это же надо себя довести до такого. Нельзя поклоняться отпускам. Вот здесь у нас, это уже идол какой-то. На месяц уехать, просто отключиться на месяц. Я уже запланировал отпуск. Я уже должен, я думаю, боже мой, или мне надо загореть, или мне надо лежать. Я говорю, боже, когда у тебя время? О чем ты думаешь? Я даже думаю, откуда у людей появляется время? Конечно, надо отдыхать. Конечно, нужен отпуск. Но надо его поставить в план. И в план, чтобы в отпуске у тебя была разработана система. Чтобы чем ты там в отпуске будешь заниматься. Чтобы отпуск был плодотворный. Чтобы отпуск приносил тебе благословение, а не проклятие. Чтобы ты наоборот завоевал некоторые вещи. Чтобы ты наоборот вырос за время отпуска.
Когда нету конструктива, ты не идешь каким-то четким, назначенной цели. У тебя нету конкретной задачи, поставленной на каждый день. У тебя нету цели глобальной, конструктивной. Конечно, и это тоже нужно, если, может быть, ради семьи, или как форма отдыха, или расслабления. Но это так надо планировать. Куда у тебя такое время? Потому что мы не мыслим как великие, мы не думаем конструктивно. На тебе зарабатывают эти фильмы. Ты что, не в курсе? Ты на кого-то работаешь, носит зарплату кому-то. Потому что ты очень что-то смотреть. В эпоха, когда все дома у тебя уже есть. Куда-то ходить, платишь кому-то зарплаты, и с той денег, которой у тебя вообще их нет. Ты уже нищий без того, еще кому-то несешь зарплату. Не знаю, куда-то по фильму ходят, беспланово. Если нужно отдыхать, тогда ставь это в план твой. Что 2 раза в году я еду в отпуск. Все. А все остальное забудь вообще. Выключи и работай конструктивно. Если надо кинотеатр сделать, 2 раза в году, допустим, хожу в кинотеатр с семьей, или раз в месяц, запланируй это. Но не просто потому, что кто-то пришел и тебе сказал, что какой-то фильм вышел. Я буду працевать, а вы спите. Вот это спите, станешь вообще атрофированный мозг потом. Вот это спите, это твое, инвалидом станешь. От этого спите тебя раба сделают. Это спите тебя раба сделает. Вот это спите, это тебя систему сажает, это хуже наркотиков. То меня больше шокирует. Оказывается, люди ходят в церковь, еще так думают. Это из-за того, что не умеют думать. В голове нету мыслей. Пустая голова. То, что написано, ленивым рукам дьявол находит работу. Как тогда нам помочь нашей церкви, нашим братьям и сестрам? Я живу одержим этим. Царство Божье изменили эту страну. И когда я в это время слышу, кто-то думает о том, о, как бы поехали туда полежать. Это нужно. Я тоже еду в отпуск. Но, вы знаете, когда я езжу в отпуск, я уже на следующий день думаю о том, что там оттуда делать здесь, чтобы все здесь сработало. Потому что я живу этим, чтобы этот мир склонял свои колени перед Богом. Сплю дома, но зато постоянно думаю и молюсь об этом. Я занят того, чтобы этот мир склонил свои колени перед Богом. Чтобы эта страна склонила колени перед Богом. И когда я сплю, и когда я отдыхаю, и когда я еду, вот, я занят этим. И вот это отключиться, великие люди так вообще это не понимают. Закон действует. Вот почему я в шоке от некоторых верующих. Он не верующий, потому что это не стало его ценностью. Ты верующий только когда это стало твоей ценностью. Все мы от Бога. Если мы все от Бога, значит нам что-то дано от Бога. Значит у меня есть что-то уникальное от Бога. Я же не стал врачом, но можно научить человека делать то, что врач делает. Но я не хочу стать врачом, хотя я могу научиться быть врачом. Но я не хочу, потому что я к этому не призван. Я не стал музыкантом, потому что я к этому не призван. Я не музыкант от Бога. Но я могу научиться играть, если я захочу. Об этом я говорю, о законе мироздания. Что такое лидер? Лидер от Бога, каждый из нас призван быть лидером в чем-то. Все мы лидеры. Но единственное отличие в том, что кто-то призван быть лидером медицины, а кто-то призван быть лидером проповеднической, а кто-то в политике, а кто-то в бизнесе, кто-то в чем-то. Но все имеют что-то в себе, семя величия, семя Бога, чтобы стать личностью. Вот почему я хочу толкать все поголовно, чтобы каждый обнаружил свою индивидуальность через это толкание. Поэтому я обучаю всех, чтобы каждый обнаружил себя. Потому что это тоже есть проблема, которую я вижу в церкви во время кризиса. Многие говорят, мы переходим в другую церковь, потому что пастор Сандей постоянно куда-то тянет, чего-то постоянно хочет. Я хочу толкать тебе, чтобы ты нашел себя, ты нашел свое призвание, чтобы ты не стал тряпкой по жизни, а чтобы ты стал личностью. И это моя ответственность толкать людей, чтобы они стали такими. Как думают великие люди? О чем они думают? Следующее. Великие люди, успешные люди постоянно думают о планах. Они постоянно думают о своих планах. Либо они планируют новое, либо они думают о том, что они уже запланированы. Они постоянно думают о своих планах. У них нет пустой головы.
Уникнето безделие в уме. Они не могут отключаться. Они думают об этом плане постоянно. Даже на отдыхе, даже под пальмой. Они думают о своих планах. Если у вас планы, об этом надо и думать. Это и есть конструктивное мышление. Планы на семью, планы на детей, планы на церкви, планы на страну, планы на общество и так далее. Планы на Царство Божие, планы на личного роста. Следующее, о чем думают великие люди. Великие люди думают о будущем, о завтра, о будущности, о завтра. Они строят завтра, уже сегодня. Сегодня строят завтра. Они сегодня строят завтра. Только, может быть, 2% людей вообще думают о завтра. Или строят завтра, целенаправленно, системно, как система. Не случайно, не хаотично как-то. А чтобы они конкретно делали вещи сегодня, которые они знают, даст им отдачу завтра. Мы должны стать такими людьми, друзья мои. Вервитесь из той категории, где мы были с вами. Вервимся, откуда система нас выбросила и поставила. Давайте все возьмем свои мысли в своих руках, свои жизни в своих руках и начнем конструктивно и созидательно думать. Начнем строить планы, начнем строить будущее сегодня. Уже начинаем созидать будущее. Задание на 10 лет. Давайте начнем думать об этом, как мне его выполнить, как мне его выполнить, план за этот год, как мне его на следующий год выполнить, как мне достичь своей цели, своей задачи. Постоянно вот так великие люди, у них вообще нет момента, чтобы не расслабляться или отвлечься в сторону. Они постоянно в этих местах только и думают. Следующее, о чем думают успешные люди. Они постоянно в раздумьях. Это можно с ума зайти вообще, когда ни о чем не думаешь. Вот тогда с ума сходишь. С ума сходишь, когда все залетает в твою голову, летит туда, и ты все подумай обо всем подряд думаешь. Когда ты не думаешь конкретно, конструктивно об тех вещах, которые ты хочешь достичь в жизни. Вот тогда с ума сходит. Вот почему мы не достигаем цели, потому что мы не об этом думаем постоянно, каждый день. Следующее, о чем думают великие люди. Великие люди думают оптимистично. Они постоянно думают оптимистично. У меня это получится. У меня это выйдет. То есть они не думают о том, что невозможно. О том, что что-то невозможно или что-то не получится. Они не думают о поражении. Они думают постоянно оптимистично, что все прорву. То есть они не думают, что не получится или невозможно что-то делать. Они не хотят знать невозможно. Они не хотят знать нет за ответ. У них такого ответа нету. У них все получается. Они знают, что все получится. Давайте всегда будем научиться так думать. Что у меня все получится. Я смогу достичь всего. Оптимистично настроены на жизнь. Вот как великие люди думают. Они думают оптимистично. А в это время, вы знаете, как неудачники думают? Пессимисты до мозга костей. Пессимистично. И это плохо, и то плохо, и это плохо, я не знаю, и то плохо. Вот это неудачники так. Следующее. О чем думают дальше великие люди? Великие люди думают о совершенствовании чего-то. То, чем они занимаются. Они постоянно думают о том, как усовершенствовать. Об усовершенствовании своих каких-то дела. Постоянно думают о том, как усовершенствовать то или иное дело. Поэтому у них нету безделия. У них некогда отдыхать, некогда отключаться. Если даже у них получается что-то, они думают о том, как это улучшить, как его усовершенствовать. Они хотят усовершенствовать себя, они хотят усовершенствовать свои дела, они хотят научиться лучше что-то делать. Следующее, о чем думают великие люди. Они постоянно думают о действиях. Что-то надо делать. Вот это их лозунг. Что-то надо делать. Я не могу сидеть, что-то надо делать. Поэтому они стали великими. Что-то надо делать. Они постоянно думают о делах, о действиях. Что-то надо делать. Они не могут себе простить о том, что они ничего не делают. Или расслабляются. Отхожу. Поэтому у них нет депрессии. Они не отходят. Оделся только, я отдохну. Прическу только сделал, отдохну. Покушал, теперь отдохну. Теперь можно поспать. Отдохну, отойду. Дай Бог, чтобы ты в вечность вот так не отошел. О чем еще думают великие люди? Великие люди, успешные люди думают
том, как дела лучше и быстрее. Они всегда думают о том, как все делать быстрее и лучше. Лучше и быстрее. Лучше и быстрее. Лучше и быстрее. Лучше и быстрее. Лучше. И ищут пути, как это делать. Лучше и быстрее. Лучше и быстрее. Вот, чтобы стать стратегическим мыслящим человеком, надо сначала тебе научиться думать вот так, как успешные думают. Только тогда мы будем думать о том, что стратегически и так далее. Потому что не все успешные люди могут думать стратегически. Но чтобы начинать думать стратегически, надо от себя научиться думать правильно. Думать, как успешные думают. Быть заняты головой. Вопрос. О чем нельзя думать или размышлять, если хочешь быть успешным в жизни? Докажите. Докажите. Почему нельзя так думать? Почему нельзя думать так? Почему великие? Или почему успешные? Почему великие? Почему успешные? Следующий вопрос. Как думают великие или успешные? Как думают великие или успешные? Над чем я буду работать? В плане мышления. Перечислите свои ценности. Хотя бы 10. И докажите, почему это есть ценность. Следующий вопрос. Объясните, почему нужна граница для свободы или ограничения. Почему нужны ограничения свободы? Господи, именем Иисуса, мы отдаем Тебе это слово. Мы его возвращаем Тебе. Мы также возвращаем Тебе все слышащие это слово. Я прошу Тебя, измени нас, чтобы это слово не возвращалось Тебе тщетным, чтобы оно возвращалось с плодами, Господь. Дай, Господь, чтобы мы стали конструктивными, креативными, правильно мыслящими людьми. Господь, обнови наш ум, обнови наши сердца. И дай, чтобы мы прославили Тебя на земле. Во имя Иисуса Христа. Аминь.